Пока не так слаженно, но уже с чувством юные солистки хором исполняют гимн республики. К концерту в честь образования Ингушетии воспитанники Дома культуры Алхасты совместно с педагогами готовились почти месяц. Оттачивали танцы, репетировали песни и учили стихи. Отчизна, Ингушетия моя, скажи мне, чем любовь тебе измерит. Лишь о тебе поет моя душа, тобой живу, в твои рассветы верю. Ингушетия моя малая родина, живущая вечный год страна, которая сегодня юно стала. Память предка поколения хана. Здесь горы, здесь вечно свет солнца, здесь ингушский народ живет. Один из древних и гордый, вечно храбр наш народ. А совсем недавно Дом культуры также присоединился к флешмобу «Окна Ингушетии». Пуская в ход карандаши и фломастеры, воспитанники рисуют флаг родного края. Следом украшают ими окна ДК. Также попутно делятся с нашей съемочной группой значением цветов на государственной символике. Зеленый означает природа и ислам, а белый – чистота, а красный – это солярный знак вечности движения Солнца и Земли. Порадовать детей – вот цель участия в онлайн-акции, делятся работники Дома культуры, и им это удалось. К тому же в ДК после пандемии ребята ходят охотнее. Приступить к работе рады и сотрудники, тем более после капитального ремонта в здании работать стало намного приятнее. Его полностью обновили спустя почти полвека в рамках нацпроекта «Культура малой Родины». Больше всего радует работников решенный вопрос отопления. В холодное время года здесь было очень некомфортно. У нас сейчас очень просторно, тепло. Детям есть комнаты, где мы отдельно занимаемся, есть зал. Купили нам еще, привезли аппаратуру, купили инструменты. Теперь только работать остается. К слову, это не все преобразования в селе. Вовсю идет строительство мечети на 1500 мест. В 2019-м открылось новое отделение почты. Чуть раньше построена школа на 540 мест. Немало изменений произошло и в рамках комфортной городской среды. Значительно улучшилось состояние дорог. Да, действительно. Нам сделали освещение. По проекту «Городская среда» у нас есть зоны отдыха, скамеечки, освещение. Одно удовольствие наблюдать вот эти позитивные изменения в селе. Изменениям к лучшему сельчане рады и очень надеются в будущем строительству и других необходимых Алхасты соцобъектов, ФОКа и детского сада. Мест в 2 дошкольных учреждениях, функционирующих в селе, попросту не хватает, отмечает Залифа Черкиева. Мы всегда желаем, чтобы дети у нас попадали в детские сады, потому что разница после посещения детских садов разительна. Дети намного развитее после детского сада при поступлении в школу. И хотелось бы, чтобы в перспективе это учли, и у нас в школе был бы, в селе у нас учли строительство хорошего детского сада. Это как будут места для детишек, так и рабочие места для персонала. Еще одна проблема для жителей Алхасты – ветхие водопроводные трубы, проложенные еще в 1969 году. 85% износ водопроводов. И поэтому большая необходимость, и самое важное – это замене ветхих водопроводных труб. Нам районная администрация на 2024 год обещала 4 километра замены ветхого водопровода. Тоже работа ведется, районная администрация тоже к этому подключена. И надеемся, что в скором времени этот вопрос уже будет решен. Впрочем, надежду на строительство необходимых соцобъектов сельчане не теряют. Для ФОКа у нас отведен земельный участок. Все документы подготовлены для этого. Просто вот сейчас ждем, чтобы наше село тоже включили, Минстрой включило для этого, чтобы нам сделали ФОК. А сейчас жители Алхасты надеются выиграть в предварительном голосовании комфортная городская среда, благодаря чему в селе может появиться мини-футбольное поле. Ну а 4 июня с радостью ждут всех на свой большой праздник в Доме культуры. Дана Плеева, Акрамат Дасхоев, Новости 24.